Почему стучит подтянутая рейка? Есть две неисправности, почему стук, самых распространенных. Первое, это разрушение или износ опорной втулки. Выглядит она вот так вот, полиуретановая. Либо же слабая подтяжка на червяке. Либо же разрушение поршня, разрушение подшипника, все что угодно. То есть стук вот здесь вот может быть. Чем они отличаются? Здесь более глухой стук. И проявляется он только при езде. Здесь звук можно определить, когда машина заглушена. То есть вы резко крутите рулем. Если здесь идет брянзание, даже руку приложив, можно это услышать. Значит, у вас проблема, сука, здесь. Вроде бы все подтянули до упора, но все равно стучит. Почему это происходит? Происходит это по такой причине, что у гайки есть свой рабочий ход. Точно так и у резьбы. Вот, если вы посмотрите, то здесь есть ограничение. Вот оно. Дальше гайка не идет. На поршне, который стоит заводской, вот такая капролоновая вставочка. Вот она. Она изнашивается. То есть здесь износ и износ задней части вала. Вот он. Его видно. Вы подтягиваете. Сейчас покажу. Гаечку. Она упирается. Вы думаете, что вы подтянули рейку, но люфт вы не убрали. Вот. Крутится легко. Когда здесь стоит вот такая пружиночка еще. Вот она. Она создает сопротивление. И вы думаете, что вы вроде бы вот туго вот пошло. И вот раз момент наступил, все, дотянули. Рейка затянута. Но на самом деле, вот, всего на какого-то полмиллиметра ушла вовнутрь. И уже упор. Но на самом деле люфт вы не убрали. Этот люфт стучит. Люди приехали сюда с этой рейкой. Подложена была фольга. Но ее не хватило, чтобы убрать зазор. Вследствие долгой езды и биения развалился поршень напополам, подпорочный. Как выйти из ситуации в данном случае? Минимальными, этими, не снимая рейки. Просто-напросто мы вытащили вот такой вот подпорочный поршень из капролона, рабочая часть которого вот здесь. Вот здесь вот показывают. На 1,5 миллиметра больше, чем у стандартного. Вот здесь вот. Он свободно притягивается. Не нужно сюда никаких вставок. И есть запас хода и у пружины, и у гайки. И вопрос исчерпан. Подтянули, рулем покрутили. Слышите, звук прошел. Звук прошел и стук ушел. Здесь звук будет всегда звонкий, лязгание. Здесь будет глухой. Потому что здесь капролон стоит. Но бывают автомобили, разное строение вот этой обоймы. Такие как, например, Volkswagen Passat B5. И стоит у них не капролоновая такая втулка, а железная. И стоит она наоборот немножко. Здесь стоит сначала пластиковая втулка, потом сальник. На B5 стоит сначала втулка, а потом, сначала сальник, а потом за ней втулка. Она железная, чуть-чуть износ, и тогда тоже будет немножко звонкий звук. Но он будет проявляться только при езде. На месте, если вы крутите рулем, и у вас есть звучок, то это проблема вот этого узла, которую я вам описал. По валу, что хочу сказать. Здесь поставлен сейчас китайский вал, так как на оригинальном вот такие задиры. Полировать мы не стали его, потому что вследствие все равно такие валы потом текут. Люди вкладывают деньги в сальники, втулки, ремонт и расстраиваются. Чем отличается он при покупке, если вы будете покупать? Этот вал был куплен за 2000 гривен.
Он отличается высокой шероховатостью, то есть вы должны понимать, что его сразу нужно полировать. Раз.